Слава Богу, теперь я могу проповедовать. Давайте откроем Евангелие от Марка. 3 по 9 стихи. Евангелие от Марка, 14 глава, с 3 по 9 стихи. Я проповедую сегодня на теме «Добрые дела для Иисуса». Добрые дела для Иисуса. Поэтому кто пишет, я проповедую на тему «Doing something beautiful for Jesus». Добрые дела для Иисуса. Давайте будем читать 3 по 9 стихи. И когда был он в Вифании, в доме Симона, прокаженного, и возлежал, Иисус возлежал, пришла женщина с алавастровым сосудом мира из нарда чистого, драгоценного, и разбив сосуд, возлила ему на голову. Некоторые же вознегодовали и говорили между собой, чему это трата мира, ибо можно было бы продать его более нежели за 300 динариев и раздать нищим. И роптали за нее. Но Иисус сказал, слава Богу, что Иисус говорит. И сегодня Он говорит. Но Иисус сказал, оставьте ее, что ее смущает. Она добрые дела сделала для меня. Она добрые дела сделала для меня. Ибо нищие всегда имеете с собой, и когда захотите, можете им благотворить. А меня не всегда имеете. Истинно говорю вам, да не будет проповедано Евангелие это во всем мире. Сказано будет в память ее и о том, что она сделала. Кто такой Мария, которая пришла к Иисусу и начала целовать руки и ноги Иисуса? Не просто целовать, но размывать ноги Иисуса волосом в ее голове. После того, как она уже излила все ее имущество, все ее богатство на Иисуса. Я не знаю, насколько это правда, но сказали, что в еврейской культуре, что мир – это масло, которые, девушки, молодые, девушки, которые еще не вышли замуж, которые они накопляют на дне свадьбы. Это то, что они накопляли за всю жизнь. То, что их родители, это похоже на деньги и имущество, которые родители накопляют на свадьбу дочери здесь. У вас подобное что-то есть. Деньги накопляют. Но в еврейской культуре это как мир. Это масло. И, по-моему, они продают потом и делают свадьбу для невесты. Но эта женщина, все самое дорогое, которое у нее было, она излила на Иисуса с головы до ноги, и это все на полу лежало. И когда я читал комментарии, я считал, что эта сумма, которую она стратила, и видите, здесь Библия говорит, 200 динариев, сколько динариев? 300 динариев. Сказали, что эта сумма хватила для, это была ровно или равне сумме на это годичная зарплата очень большого труженика того времени. Годичная зарплата
Хорошо труждающийся, то есть хорошему рабочему. На во времени. Годичная зарплата. На сумму. Это 300 динарий. Это хватило, чтобы кормить семью. Задержать семью без God. Откуда у нее было это все? Наверное, это правда, это предание правда, и правильно, что она накопила это все от ее родителей и от себя для свадьбы. Потому что для девушек это самый славный день. И она все это истратила на Иисуса. Теперь вы понимаете, почему присутствующие в этом доме не договаривались. Вы понимаете? Потому что это такая редкость. Это такая дорогоценность. И поэтому эти люди не договаривались, они жаловались на него. Они сказали, как это, она, наверное, с ума сошла. Мы могли бы продать этот мир и использовать это для чего-то более ценного. Вот. И люди, они справедливо жаловались на Иисуса. Я говорю, они справедливо жаловались на Иисуса. Потому что они тоже труженики. Они тоже работали когда-то. И они знают, сколько это стоит. Здесь? Они знают, сколько это стоит. Поэтому они говорят, что с ней? Она, наверное, с ума сошла. Но я вам скажу, она не с ума сошла. Она просто знала, что такое благодарность. Она выражала Иисусу ее благодарность. Давайте откроем от Луки. Евангелие от Луки 7 главу. Евангелие от Луки 7, 37. Евангелие от Луки 7 глава 37 стих. И вот, женщина того города, которая была грешница, узнавши, что он возлежит в доме фарисея, принесла алавастровый сосуд с миром. Теперь, посмотрите, как Лука описывает эту женщину. Лука описывает эту женщину как грешница. Теперь, когда Библия говорит грешница, вы видите, не было то же самое слово проституция, как мы сейчас их называем. Она была проститутка, да? Она была проститутка. То есть она была женщина легкого поведения. И когда она пришла к Иисусу, Иисус исцелил ее. Вы здесь? Иисус освободил ее, омыл ее кровью Иисуса Христа, и она стала, просто нормальной женщиной. Вы знаете, что проституция тоже, это тоже наркотики. Это тоже наркотики. То есть люди эти, которые ходят в гостиницы, и которые живут, с мужчинами, не расписываются вообще и так далее, они не хотят порой. Серьезно. Очень часто многие из них не хотят так жить. Но они обладаемым дьяволом. Это то же самое, как мы говорим, они одержимым этим духом проституции. И я даже смотрел передачу по телевизору, московская программа, и они показали кинотеатр Москва в Москве, когда проституции, и даже интервью давали проститутки. И даже на них нападали мафии. Мафия берет у них деньги, что они даже занимаются. Они, короче, платят налоги и милиции, и мафии. И их бьют, и еще используют. Очень грязно. И они говорят, это так мерзно, это так, оскорбительно для их честь, потому что никто их не уважает. Милиция приходит, милиция собирает их, использует их, освобождает их. Мафия приходит, собирает их, использует их. И они не хотят. Даже некоторые из девушек говорили, мы не хотим, они приняли решение, я больше не пойду туда, я не пойду никогда. Но на следующий день она была там.
Потому что это было одержимость, это зависимость. То же самое, как зависимость от алкоголя, то же самое, как зависимость от наркомании. Но когда Иисус приходит в жизнь человека, таким же образом, как Иисус освобождает от наркомании, таким же образом, как Иисус освобождает от алкоголя, Иисус освобождает от проституции. Аминь. И это то, что Иисус делал, это была чудо, которое эта женщина получила от Иисуса. Кто-нибудь здесь? И ее сердце было полно благодарности. Она благодарила Иисуса. Она благодарила Господа. Она даже не знала еще, как благодарить Господа, что все то, что она накопила за свою жизнь, она сделала все. Все остались там на полу. Она сделала все, и не просто это делала. Она начала силовать и иметь тела Иисуса волосом. Есть некоторые люди сегодня, наши праведные люди. Если бы они видели, как это произошло с Иисусом, они бы сказали, что Иисус тоже блудник. Они бы назвали Иисуса блудником. Есть некоторые люди, которые видят, как другой брат или пастор пожимает руку у сестры в церкви или обнимает людей и думает, это пастор, он уже грешник. Что ты тогда скажешь об Иисусе? Эта женщина лежала там, имела голову и ноги Иисуса. И вы говорите, что он там делает? Или что она там делает? Вы видите, иногда мы смотрим, как Бог смотрит на вещи. Аминь. И давайте посмотрим дальше. 4 стих, это от Марка, 14 глава. Некоторые же негодовали и говорили между собой, к чему эта трата мира? Ибо можно и так далее, и так далее. И 6 стих, давайте посмотрим, что Иисус сказал. Но Иисус сказал им, оставьте ее. И что ее смущает? Видите, вроде бы они справедливо осуждали эту трата мира. Это действительно вроде бы это трата. Вроде бы они правильно говорили. Но Иисус, вместо того, чтобы поддержать их негодование, вместо того, чтобы поддержать их, вы представляете, что даже там были его ученики, которые это говорили. Но Иисус их не поддерживали. Потому что Иисус знал сердце этой женщины. Они знали, что даже есть место, которое мы читали, от Луки, давайте откроем от Луки, 7 глава, 39 стих. Люди не только осуждали, что она тратила мира, еще они видели, что она проститутка. И 39 стих, послушайте, что они говорят. Видя это, фарисей, пригласивший его, сказал сам себе, если бы он был пророк, то знал бы, то и какая женщина прикасается к нему, ибо она грешница. Видите? Они уже говорят, что Иисус уже не пророк. Это фарисей, который пригласил Иисуса, это он так говорит. Теперь, кто это фарисей? Почему он пригласил Иисуса в свой дом? Я вам расскажу историю. Это фарисей, его зовут Симон. Не закройте это место от Луки, но откройте теперь от Марка тоже обратно. И давайте прочтем 3 стих от Марка. То есть 14 глава. 3 стих. И когда был он в Вифании, в доме Симона прокаженного, и возлежал, пришла женщина. Теперь слушайте сюда. Это Симон, это фарисей, который пригласил Иисуса в дом. Почему он пригласил Иисуса в дом? Потому что он
Toshna taji kak eta jenshina, toji ponushil shuda ot Isusa. Tepir, eta jenshina bila prakno prostitut ko. A bil prakajone dostreshis Isusa. Isus jivo iselil ot prakaza. Isus iselil etutjeti sabe jenshina ot prostitusi. Teper, vu Israel vet avremia, i prakajone, i prostituție, ani vadme categorii. Iar ce v-am scăju, i prostitutki, daje bili lușe, shem prakajone. Потому что проститутки могли жить в обществе. Они могли жить в городе. Они даже могли рекламировать себе, на дороге. Но никакой прокаженный не смог жить в обществе в это время. Прокаженного никто никогда не допускает в город. Они их выгоняют из города. Они живут жизненно. То есть это парень, это фарисей, это Симон, он был отлучен от города раньше. Он потерял все его имение. Все его положение в обществе. Теперь благодаря Иисусу он вернулся к жизни. Он вернул себе положение в обществе. Он вернул себе дом. Он вернул себе семью. Он вернул себя в общество. Но эта простая девушка, она тоже такая же. Они все были такие негодные для общества. Иисус видел их обоих и освободил их обоих. Теперь, когда эта женщина начала благодарить Иисуса за то, что Он сделал для нее, это прокаженный бывший. Он не думал, каким он был раньше. Он начал осуждать Иисуса, что если бы он был пророком, он бы знал, что прикасается к нему, что он уже не пророк. Хотя это он его исцелил от проказа. Он уже говорит, что Иисус уже не пророк, хотя это Иисус его освободил, хотя это Иисус его привел в город, хотя это Иисус дал ему жизнь вторую. Дорогие мои, но Иисус ответил. Давайте от Луки. 7 глава, которую мы читали. 40 стих. Иисус сказал. Обратившись к нему, Иисус сказал: Симон, я имею нечто сказать тебе. Он говорит: скажи, учитель. Потому что Иисус слышал его голос, его мысли. Иисус считал его мысли. Иисус сказал: у одного займодавца было 2 должника. Один должен был 500 динариев, а другой 50. Но как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Скажи же, который из них более возлюбит его? Симон отвечал: думаю, тот, которому более простил. Он сказал ему: правильно ты рассудил. И обратившись к женщине, Симон сказал Симону: видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды не на ноги не дал. Хотя тебе больше было прощено, ты был в лучшем состоянии, ты был прокаженным, тебе больше было прощено. Но даже воде не на ноги. Ой, какой ты жестокий человек. Какой ты неблагодарный человек. Какой ты жестокосердный. О, не дай Бог, чтобы никто из нас был таким. Не дай Бог, чтобы никто из нас не был таким, как этот человек. Он был в худшем состоянии. А она слезами облила мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты
Selovanie nenidal a anas te por, kak ya prisho ni peristayo silovat meyanogi. Te gulo vemne maslo ni pamazal a anamiro pamazal amne nogi. Apatamus kazva utibie, prashayu sa grihi yei nogi, zato što anavosbila mnoga. Akamu mala prashaysa, tot mala lubit. Yei je skazal, prashayu sa grihi tibie. Hallelujah. Isus gavaril, astafte yo, ibo ana dobre dela la dleameya. Dobre dela dla Isusa. Dobre dela dla Isusa. Što je ta znašet? Semi naše mi stres vabi. Semi naše mi vas moćnostjami. Semi naše mi imenjami ispozvat, što bi благодарiti Isusa, zato što ranše ne bili ni to, no teper me stali tota va Hrista Isusa. Ispozvat semi naše mi vas moćnostjami. Što bi говорит, Господь, я благодарю. Господь, я благодарю. Господь, я благодарю. Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты вернул мне жизнь. Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты вернул мне здоровье. Господь, я благодарю Тебя, Господь. И этим я это доказываю. Я не хочу, чтобы никто из вас не был Симоном. Я хочу, чтобы мы с вами все стали подобны на проститутку. Давайте рассмотрим ответ, который Иисус дал. Вернемся к Маркам. Видите, ученики что сказали? Или люди и Симон, что они говорили? Они говорили, это трата. Это трата мира. Многие из вас находятся в этом положении сегодня. Ты ходишь в церковь, ты ходишь на репетиции, ты ходишь на учение, ты ходишь на все мероприятия. Ты даешь десятину, и все. Но кто-то говорит, ты что, с ума зашел? Это трата времени, все это. Трата. Ты даешь деньги, ты используешь свои личные вещи для Бога. Кто-то говорит, это трата все это. Это трата. Ты что, уже все, поехал? Пускай говорят. Пускай говорят. Но важно то, что Иисус говорит. А Иисус что говорит? Он говорит, это не трата, это доброе дело для меня. Дорогие мои, все то, что ты делаешь для Иисуса, даже если это в глазах человеков, даже если в глазах людских, даже если это в моем глазах, ничего, даже если я тебя не приветствую, любой человек, если ты делаешь что-то для Иисуса, который прославляет Иисуса, соответствует Слову Божьему, если тебя человек не приветствует, не благодарит, не оценивает это, или, может быть, даже тебя поносят за это не трата. Алло? Ничего сделано для Иисуса не является тратой. Ничего дано Иисусу не является даром, нищетой. Ничего сделано ради Иисуса, для Иисуса, или во имя Иисуса, не делается тщетно. Может быть, ты собираешься делать что-то для Бога. Может быть, сердце тебя подсказывает уже какое-то время, что-то делать для Бога, но ты не решишься. Ты говоришь, люди это же не возьмут. Никто не будет оценивать это. Это же мелкий, это такой мизерный. Дорогой мой, как бы маленькое это не было, как бы ничтожно это не было, как бы презираемое это бы не было, ничего
Ничего сделано для Иисуса не является тратвой. Ничего из тех вещей, которые ты делаешь для Иисуса, не является тратвой. Служи Иисусу тем, что у тебя есть. Служи Иисусу, чем ты имеешь. Служи Иисусу своим даром. Служи Иисусу своим знанием. Служи Иисусу своей рукой. Служи Иисусу своими финансами. Служи Иисусу своими материальными ценностями. Служи Иисусу все то, что у тебя есть. Я тебе говорю, если оценивают это или не оценивают это, принимают люди это или не принимают, ничего сделано для Иисуса не является тратой. Поэтому готов и иди в полной мере, чтобы прославлять Иисуса всем, то, что ты имеешь. Всем, маленькое, большое, служи Иисусу. Всем, буквально всем, то, что ты имеешь. Я вам скажу почему. И здесь давайте посмотрим, пожалуйста, 7 стих. Ибо нищих всегда имейте с собой. И когда захотите, можете им благотворить. А меня не всегда имеете. Алло? Слушайте внимательно. Если вы хотите что-то делать для Иисуса, может быть, это еще не готово у вас. Хорошо? Но начните что-то делать уже сейчас. Меня не всегда имеете. Люди же не знали еще в это время. Даже эта женщина, она не знала еще, что Иисус умрет 33 года. Что все его служение будет только на 3 года. Никто не знал, это было накануне несколько дней до смерти Иисуса. Никто не знал. Но эта женщина успела делать добре для Иисуса. Она успела. Вы видите, если ты хочешь что-то делать для Бога, начни сейчас. Начни сейчас. У нас с вами не всегда будет возможность это делать. Даже если ты говоришь, но я хочу делать очень много для Бога, но у меня пока нету ресурсов, нету средств. Тем маленьким средством, которые у тебя есть, начни использовать. Если у меня никакого вообще средства нет, начни использовать твою голову для Бога. Сейчас же начни что-то использовать. Вы меня не всегда будете иметь. Ты не знаешь, когда это будет поздно. Они не знали, что Иисус скоро уйдет из жизни. Но она успела. Многие из этих ребят остались, они не успели. Аллилуйя. 8 стих. Она сделала, что могла, предварила помазать тело мое погреблением. Видите? Погреблением. Она же не знала, когда она это делала. Оказывается, что она приготовила путь к погреблению Иисуса. 9 стих. Истинно говорю вам. Смотрите на ее награду. Это ее награда. Будет проповедано Евангелие это. Во всем мире сказано будет память ей и о том, что она сделала. Где не будет проповедано Евангелие по всему миру, либо это в Израиле, либо это в Америке, либо это в Африке, либо это на африканском языке, любом языке, будет вспоминать об этой женщине, об этой проституткой. Самое маленькое деревушки, самое маленьком село, где бы не будет
Проповедана это Евангелие. Bude говорить. Давайте. Это вечная награда. Вечная награда. Вечная награда. Она бы вышла замуж. Hello? Она бы использовала это трата, это масло, когда она вышла замуж. Она бы вышла замуж и сделала себе это все. И никто бы не знал, что она когда-то жила. Да? Она могла бы использовать это масло, это мир, мира на свою свадьбу. А для Иисуса, мы бы не стали, ее имя бы не дошло до нас сегодня. Ее имя бы не дошло до нас сегодня. Мы бы не слово не слышали о ней. Потому что она на плод, для плод. Видите, я вам скажу что-то, которое я узнал. Все, алло, и все свои богатства, и все свои способности, я хочу, чтобы вы отметили это, и все то, что ты используешь, и то, что ты имеешь здесь на земле, единственное, которое Бог замешает, единственная вещь, которая идет тебе на пользу в Царстве Божьем, это только те вещи, которые ты использовал для Бога. Только те силы, энергии, которые ты использовал для Бога, считается. Только те деньги, которые ты использовал для Царства Божьего, считается, и все свои денег. Поэтому сколько процентов своих денег ты используешь для Царства Божьего? No. Это пример здесь. Она использовала это для Бога, благодаря этому жесту. Мы она считаем сегодня. Если бы она использовала для себя только, все. Умерла и масло умерла с ней. Давайте посмотрим другое место Писания от Луки. 10 глава 38 стих. От Луки 10. Я скоро закончу сейчас. От Луки 10, 38 стиха, я читаю. Продолжение пути их пришел он в одно селение. Здесь женщина именем Марфа приняла его в дом свой. У нее была сестра именем Мария, которая села у ног Иисуса и слышала слово его. Марфа же заботилась обо всем угощении и, подошедши, сказала: Господи, или тебя нуждение, что сестра моя одну меня оставила служить? Скажи ей, чтобы помогла мне. Иисус же сказал ей в ответ: Марфа, Марфа, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только. Скажите одно только. Одно только. Я не слышу. Это уже хорошо. Вы можете делать лучше. Я говорю, вы можете делать лучше, а вы делали хуже. Слава Богу. Марфа, Марфа. Очень много Марфа здесь есть сегодня. Марфа, Марфа. Ты суетишься слишком много. Ты заботишься и суетишься много. А одно. Что такое одно тут? Одно тут — это то, что ты делаешь для Царства. Пищи, она проходит через тело, а потом на поле, землю опять. Все остальное — это суета, но одно остается. И всего. Когда мы закончим наши поприщи здесь на земле, когда все наши суеты и все наши заботы здесь закончатся на земле, и мы пристанем перед судом Божьим, все наши дела, они пойдут через огонь. Некоторые из них сгорают, но те, кто что останется, это только из дела, которые мы делали для Иисуса.
Boga walinika tuni dela anis gara. Jedinstwene dela tushto hastani sa. Tushto dila na boga. Paitamu kagda Marfa gatovila. Anarasho dela la. Anatila na kormiti Isusa. Oh, kaka privilegia. Isusu na kormiti. Oh, vote. Isus na kormiti. Ya nana shala bega suda. Isus na kormiti. A Maria veta vremea sidela. Istishala slova. Slova slova. Jedinstwene. Coś to tibia pavedot na neba. A ana kushal gatovila. Ni plocha gatovit kushal. Arasho? No, ni jetvui. Hello? Vedoți de asta că prioritet. Što pervišta. Ni jetvui tu što doći ni Biblia Boga, Biblia žilutka. Ni ispozuje te denki, katore priнадлежит Богу, своему телу. Не используя энергию, которая принадлежит Богу, своей пищи. Не используя то, что принадлежит Богу, себе. Вы слушаете меня? Отдай Божию. Отдай Богу Божие. Отдай Богу первое место на шатке, прибытка твой. Отдай Господу. Если у меня есть что-то появляется у меня, я сначала отделяю Божьей отдельность. Прежде всего. А потом остальное может быть за меня. Но Бог прежде. И Библия говорит, Иисус говорит, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее. Дорогие мои, что вы избрали себе? Суету или благую часть? Служение Господу. Поговорите с Иисусом. Поговорите с Иисусом. Кем ты хочешь быть? Марфой или Марией? Марфой или Марией? Суету ты выбираешь? Или благую? Одно только нужно. Одно только нужно, дорогой мой. Все суета, все заботы. Одно только нужно. Одно только нужно. Кому ты служишь? Кому ты отдаешь себя в служение? Господь, мы отдаем себя в твои руки. Я отдаю тебе, Господь. Я хочу отдать все то, что я имею, чтобы благодарить тебе. Я не хочу быть Симон, Господь. Я хочу быть Марией. Я не хочу быть фарисеей. Я хочу быть примерной проституткой. Я хочу отдать все то, что у меня есть, чтобы благодарить тебя. Я хочу отдать все то, мою энергию, которую ты мне дал. Все знания, которые ты мне дал. Все ресурсы, благословения, которые ты мне дал. Хочу использовать, чтобы прославить и благодарить тебя, Господь. Я благодарю тебя, Господь, мой Спаситель и Избавитель. О, я даю тебе славу и честь, Господь, за то, что ты есть тот, который искупил меня от смерти. Ты есть тот, который освободил меня. Я хочу отдать тебе твое служение. Всем то, что я имею, я хочу тебя прославить. Всем тем, что я имею, я хочу тебя прославлять, Господь. Будь прославлен, Отец мой Небесный. Я благодарю тебя, Господь. Именем Иисуса Христа. И весь народ сказал? Аминь. Я хочу, чтобы вы продолжали говорить с Богом о себе, о своей жизни. Продолжайте говорить с Богом об этом слове, которое вы слышали. Вы уже слышали Слово Божье сегодня. Что вы сделаете с этим Словом? Вы уже слышали Слово Божье. Давайте закроем наши глаза, будем говорить Господу. Что Господь используй меня для своей славы. Используй меня, чтобы говорить свое Слово. Используй меня, Господь. Используй то, что я имею. Используй того малое, которое у меня есть. Используй меня, Господь. Используй меня, Господь. Используй меня, Господь. Используй то, что у меня есть. Используй то, что ты мне дал. Господь, я даю все на твое служение. Я даю все на твое служение. Я даю себе на твое служение. Я даю свои силы на свое служение. Я даю свою мудрость на свое служение. Свое знание на свое служение. О, Господи, возьми полный контроль.
Vas me pune control. Monsieur, molitесь о себе. Молитесь о себе молитесь. О себе молитесь. Каждый говорит с Иисусом. Отдаем себя Ему. Отдаем себя Ему. Отдаем себя Иисусу. Отдаем себя Спасителю. Аллилуйя. Благодарим Тебя, Иисус. Бог здесь делает реальные работы. Если бы Он не живой, зачем нам Ему служить? Но я хочу вам говорить одно сегодня, сказать одно. Служите Богу всем сердцем. Примите решение сегодня, следовать за Иисусом. И не прекращайте. Дьявол будет бросать на вас всякие атаки, чтобы вы ушли обратно. Дьявол будет стараться. Он сделает все, чтобы вас прогонять от Бога. Но если вы будете держаться крепко за Ним,